Итак, друзья, вентиляционный короб 220 на 80. Идеально 430 для вентиляции внутри помещения. Вот такой у меня маленький молоточек, специально для отборочных в середине. Вот у нас тут приварю, а тут отборочная в середине будет. Вот так Все стыки проклею <coughs> ленту. Толстую алюминиевую. И у нас вот такая вот врезочка. Сталь закатана. Не гостра. То есть, есть завальцовка. Ну так, все обклеил. 150 диаметр. Проверяем. 150 диаметр. 220 на 80 вот такой вентиляционный короб 430 сталь идеально для вентиляции вот такие вот короба шов я проваривал точечный аргон этих сваркой и потом проклеивал лентой Лента у меня толстая, термостойка, хорошая. Я ее тоненько разрезаю. И с феном, с феном проходим. И стык заклеен. Тобто фальца немає, потому что фальц придаст толщину не потрібну. А так у нас короб немає. Просто короб. И тут в нахлюстик невеличкий 10 мм стыковку я тоже рекомендую проклеивать, чтобы сверления не было. Просто лентой хорошо проклеить с феном чисто поверхня и ленточка алюминиевая ляжет и все. Пленку под вентиляцию, в принципе, можно и не снимать.